Меня зовут Кристина, я являюсь менеджером кухни Титерев. А почему именно эта профессия? Она связана с дизайном интерьера, с уютом. Мне доставляет удовольствие видеть глаза клиентов с радостью и удовлетворением. А что вдохновляет в этой сфере? Реализация мыслей и пожеланий заказчика. Расскажите о самом интересном проекте, которым вы гордитесь. Как мы его закончим, обязательно вам покажем. А что можно считать вызовом для вас? Спроектировать такую кухню, которая еще не существует в природе, и никто до нас этого не делал.